Ты кашляешь по ночам, идешь к врачу, проверяешь легкие, все чисто. Бронхит исключили, астму исключили, аллергию исключили. Кашель остался. И вот здесь начинается детектив. Потому что виноват может быть желудок. Ни бронхи, ни горло, желудок. Это называется внепищеводное проявление ГЭРБ, гастроэзофагиальной рефлюксной болезни. Содержимое желудка забрасывается в пищевод, раздражает рецепторы, и через блуждающий нерв запускается кашлевой рефлекс. Или микроскопические капли попадают в дыхательные пути. И вот ловушка. Ты ждешь изжогу, жжение в груди, кислый привкус. Но их может не быть вообще. Кашель – единственный симптом. Ты делаешь гастроскопию, слизистая чистая, никаких эрозий. И врач говорит, рефлюкса нет. Но это не так. Потому что рефлюкс бывает неэрозивным. Он не оставляет видимых повреждений, но кашель вызывает. Поэтому если кашель не проходит, легкие чистые, а ночью хуже, стоит проверить связь с желудком. Это не обязательно бронхит. Это может быть рефлюкс без изжоги.